Виктория, я посчитаю от 3 до 1, ты расслабишься и войдешь в эфирное пространство. Мгм. 3, 2, 1. Виктория, ты в эфирном пространстве? Да. Хорошо. Сейчас отсоединитесь от всех и всего. Мгм. На счет 3 найди в эфирном пространстве эфирное тело Маргариты. 1, 2, 3. Маргарита. Ну, я ее нашла и вижу, что от сектора магии как будто бы рука такая черная вот сюда. Где-то вот висок, только чуть-чуть так как бы сюда. Мгм. Буквально очень такой натиск, буквально считывается натиск. А Маргарита стоит, и вот это как удар кулаком, вот как будто бы, да? Такая Мгм. сила. И это ее разворачивает вот в левую сторону. Шух, шух, вот так вот разворачивает. Так. Что еще ты видишь? Эм, Я вижу, оно считывается подсознательный процесс. Вижу, как у нее волнистые волосы так рыжего цвета развиваются красиво, как будто бы на ветру, такими волнами. И от этого удара вот эта золотистая тень, красивая, она как молоденькая такая красавица, оно как-то вот так подлетает вверх. А другая часть от этого удара возле правой ноги как будто бы склонила ее на землю, ам, и она как бы на колени упала. Это возле правой ноги. Э, И оборачивается, и вот это тело как будто бы черное, а, почему-то идет насильственная смерть, а голова как стеклянная, замороженная. И повернута вверх, смотрит вверх по ментальной карте считывается на золотую середину. Вот на это лицо с волосами золотистое, которое светится, как солнце. Когда Мгм. я обращаю на нее внимание, то вокруг образуется как шар, она вот так вот, это вот так вот, от меня это справа, это по пути, ну, это как высшее я, скажем. А Мгм. считывается это как неиспользованный потенциал, когда я считала. Вот золотая Так. середина, неиспользованный потенциал, баланс, гармония. Вот это лицо. А вот это, где она стоит, как на коленях и очень низко, а голова буквально как бы на земле. Мгм. Считывается почему-то поза шакала. Сейчас я посмотрю. Вот оно что. Какой-то шакал в секторе магии. Шакал. Мгм. И вот эта энергия, как бы... Сейчас я посмотрю на ее, где в ее теле эта энергия находится. Я вижу, Смо- что в ее физическом теле вот так вот идет оно считывается по кругу, но вот так, как будто бы такими уколами, как будто бы такие черные ямки, как, вихри такие, да? И Мгм. они вот так входят в тело, и уже второй раз прозвучала Тамара. И я вижу, карты бросаются вот так вот.
И Мгм. я сейчас считываю эфирное ДНК и вижу лицо Маргариты. И ну, идет вот эта система считывания у меня. Очень интересно оно так. И сразу идет ответ. Стопроцентное совпадение. Мгм. Хорошо. Спроси у Маргариты разрешение, можно ли с ней потрудиться, с ней для нее. Мгм. Она говорит, неразвязанный конфликт между собой и матерью. И не ответила на вопрос. А, Мгм. И вот здесь, буквально вот как бы с правой стороны, на уровне сердца, такой клубок, вот такой вот, ам, считывается как спираль, но выглядит это как шар, как будто бы намотаны такие, знаешь, как считываются паразиты, как вот эти ленточные паразиты длинные, Мгм. как будто бы их замотали в клубок, такие же энергии, и они потянулись в сектор магии. Считывается материнский блок предательства, М. отказ от успеха, отказ от себя, вот это считывается. И я вижу, что внутри этого клубка именно вот это лицо сияющее, это солнце э, золотого цвета, там внутри находится. Так, значит, это блок предательства. Мгм. Да. Хорошо. Спроси еще раз у Маргариты, можно с ней ли потрудиться для нее, помочь ей освободиться от В этот аспекта. момент такая Мгм. черная рука, Цель. вот буквально ей закрыла рот, и она вот пошла через сектор магии, из сектора интерферентов. А в секторе интерферентов какая-то энергия, сейчас я ее считаю. Я ее сразу в клетку вот так как будто бы поставила. Мгм. Так, что это? И сейчас я рассматриваю, это какая-то бесформенная энергия. Оно считывается как родительский блок предательства. То есть она как бы подключена к эгрегору, к более мощному энергетическому началу. Оно буквально а, считывается как дьявольский аспект. Сейчас я посмотрю, что это. Мгм. Посмотри, что это. И опять же, это связано вот с этими уколами, о которых она говорит. Сейчас я ее спрашиваю, дает Ага. ли она согласие поработать с ней для нее. Эта рука ее держит, и как-то эти же руки ее держат почему-то за уши. Сейчас я считаю, зачем. То есть вот так Почему? за рот и Да. за уши вот так вот крепко держит. Мгм. Расшифруй этот Сейчас я образ. смотрю и Мгм. вижу, что в ушах такие как пробки, как эти беруши. Считывается не слышать себя. А в этом клубке как будто бы рвется наружу, а почему-то звучит опоссум. А что такое опоссум? Такой зверек, по-моему, небольшой, типа М, тушканчика. Ну да, и мне, Мгм. ну, я его не вижу, но идет информация такая, что это как норка, как будто бы Маргарита, вот как в норке, вот там, знаешь? Мгм. Спряталась. Уже несколько раз это прозвучало, когда я смотрю на этот клубочек опоссум. Сейчас я передаю Маргарите, что мы пришли ей помочь. Так. М. А Маргарита говорит, что мама об этом не знает, и как-то говорит, что мама ее удовлетворяет. И вдруг показывает вот эту а, фигурку, где она стоит, вот как бы на коленях, а голова вниз.
а рук как будто бы даже и нету. Сейчас я Мгм. посмотрю, Пос странно. А там, Что где обозначает? руки должны быть, то там такие крылышки, знаешь, как у курицы общипанной. Мгм. И вот так вот эти крылышки, как бы без перьев, без ничего, как бы торчат вверх. Считывается неспособность действовать напрямую, а, не слышать себя, не слышать подсказки. И М. сразу же я вижу, как в секторе интерферента, вот там, где этот дух, эта энергия, такая огромная энергия светлая, белая. Так. Считывается это как запечатленное предательство. Сейчас я спрошу Маргариту, видит ли она. Она лежит, вот где ее голова, она буквально как бы уже живет в голове. Где ее голова, Мгм. там такой тяжелый вздох, и опять же я слышу предательство, насильственная смерть. И тянется подключка в сектор магии. И вижу, что там это как тесто в месяца, то есть это было как насилие, а мать стоит и вот так поднимает фартук. М. И из-под фартука достает вот такую маленькую маргариточку. Я вижу, она ее выбрасывает. А не было ли аборта у матери? Да, вроде бы было. Ну вот, Ну, ну вот. И она вот выбрасывает эту вот такую крошечку, такую черную, и она так бум, и такой дзынь, в эту фигурку, где стоит, а попа вот так вверху, колени, ну, на коленях, вот это все мгм. черное, а позвоночник вот идет так вниз, и образовался такой как треугольник. А вместо рук крылышки, а голова как стеклянный шар. Вот считывается буквально такой ужас и в глазах, и энергия, вот эта стеклянная голова, то есть это замороженное, да? Это вот Мгм. этот ужас, предательство матери, убийство. Мгм. Оно считывается убийство дочери. Да, хорошо. Еще раз обратись тогда к Маргарите. Спроси у нее, можно ли с ней потрудиться, с ней для нее, Да, помочь ей. она поднимается вверх и вот говорит, вот эта рука ослабела, черная, падает так бессильно. Она поднимается вверх и говорит, да, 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 да. Мгм. Хорошо. И сейчас у Э, нее такие так. крылья огромные, и она такая огромная, с такими, как ангелы, с огромными крыльями сияющими. Мгм. И берет вот Спроси. это, да, одну А, секундочку, берет что? вот эта картинка, где это лицо с развивающимися волосами. Она берет, Мгм. сейчас я вернусь назад, что-то она сказала, и я пропустила. Верни себе, Виктория, назад, послушай еще раз, что она сказала. Она, ну, уже идет другое, оно идет, сейчас я слышу, золотая середина, баланс, Мгм. равновесие. И я вижу, что эта ситуация, аборт буквально выбили из равновесия Маргариту, поставили ее, как мы говорим, в позу раком, то есть это навязывание программ, а, ну, как бы идет мне рабство, ну, как бы. Мгм. Ты мне подсказывай, потому что слова я тут забываю. Что идет, то и говорю. А, Хорошо. Так. Хорошо. Спроси у Маргариты, когда это произошло с ней, подписала ли она какой контракт, на что она согласилась. Я вижу, как будто какой-то человек. Он считывается доктор. Сейчас я увидела его на физике. Он сидит и вот так как будто бы достал за ножку.
Угу. А, И вот так Так. выбрасывает, и когда он выбрасывает, то есть здесь как будто бы на физике, а здесь он выбрасывает и формируется, я слышу, блок предательства, и в этот момент соединяется ее душа, соединяется с этим эгрегором общим, огромным, тот, который я увидела в начале, а, считывается эгрегор предательства детей. Не, почему-то идет незаконно рожденных. Или как-то. Сейчас я считаю Угу. более точно, послушаю. Читаю, Виктория, более точно. А, Считывается выброшенные на улицу предательство, закон созидания. Так. Что это за закон? Не закон, а закон, А, а, кон созидания, то да, я есть понял тебя. пространство созидания, он считывается как кон. Угу. Это такой визуализируется как огромный шар, считывается вселенский разум, равновесие, гармония. И там же вот это прекрасное лицо с такими волосами развивающимися, символ созидающей силы. Именно идентифицируется как Маргарита, то есть это ее очень нежная душа, я даже туда боюсь посмотреть, такое это сокровенное чувство там. Вот. Так. Я не то что боюсь, а это не то слово, не М, боюсь, а как бы это как бы проявление уважения к жизни, к этой сокровенной части души. мгм. Вот. И Так. она попадает, считывается в зияющую рану, и вот эти уколы, которые она чувствует, это как раз начало этих всех. Считывается процедура аборта. Вижу, как мать перед абортом пьет таблетку какую-то, стакан воды, она как будто бы в больнице. Мгм, Какой-то халатик на ней, тапочки, пьет таблетку. И до таблетки она еще вот так как-то сомневалась, но во время, как эту таблетку засовывает, она четко решила и говорит, пусть будь что будет. То есть она как бы отрезала в этот момент мгм, Маргариту, и у Маргариты в момент вот эта черная рука как будто бы схватила ее за горло. И Маргариточка малюсенькая почувствовала, почувствовала такой дикий так, ужас, то есть эта энергия, оно мгм, считывается, что одновременно произошел вот этот отрезание части себя. Мать отрезала часть себя от себя, и такое же чувство передалось, эти энергии, эти программы и Маргарите. Отказ от существования, то есть завязалась кармическая связь между матерью и Маргаритой. мгм. Так, Передача, я слышу, инфантильности к жизни, убегания, а, от своего мгм, жизненного пути, от своего жизненного сценария, который был а, как бы прописан вот этой сияющей частью Маргариты, это ее божественной частью, золотой ее частью. Ну, так будем говорить, да, потому что она так выглядит. И в этот момент считывается вот как отказ от себя, и я вижу, а, она отказалась в этот момент, и от считывается супружеской измены, то есть
Я Окей. буквально вижу, что она должна была выйти замуж, муж должен был ей изменить, ну, а она Мгм. должна была это пережить, пере, переработать и буквально как, как дерево новое вырасти, Мгм. выработать новый опыт. Вместо этого она выбрала другой путь, и я вижу там это Тамара и много всего, много Мгм. оторванные уже связи. Но вот эта Тамара еще разбрасывает карты. Потом вижу также это вызывание духов. И я вижу, что это напрямую связано с этим абортом. Сейчас я Мгм. войду в маленькую Маргариточку так легонько, настроюсь на Да. нее и считаю. И Мгм. она, Так. я вижу, захожу в этот момент и вижу эту руку, которая приближается. Я почему-то это автоматически все замедлила, и оно так как бы в замедленном кино. Мгм. Рука отодвигается. Так. И в этот момент я вижу, как девочка заметушилась. Она ищет варианты. Она ищет Мгм. варианты. Сейчас Мгм. я слышу, она идет ответ. Я приду снова. Я вижу, куда попадает эта душа. И вот это сразу чих, чих, чих. Черные эти энергии, как будто бы ее разрезали. Мгм. Что И вижу, как произошло? Да. Мгм. и, сразу эта черная энергия, она считывается э, смерть. И вот эта таблетка и стакан с водой. Отказ от себя. Она Мгм. соглашается войти в пространство потустороннего эгрегора, Мгм. нерожденных, умерших душ по предательству матери. А отец считывается в ее ДНК как такой сапог, который надавил на, на нее, наступил и передавил ее, и, и захлестнулась кровью. И вот эта пуповиночка маленькая, с нее М. кровь брызнула. И в Так. этот момент я вижу, как эта черная считывается плоть, буквально вот так хлоп, и сделался такой отпечаток черный. Мгм. И она буквально поползла так вниз. Считывается, умерла. И вся ее энергетическая система поплыла, и ее голова вот так по позвоночнику всплыла и как будто бы вышла, извиняюсь, из заднего прохода. Вот М. так все провалилось. И запечатлелось вот это состояние ужаса. Вот это, что я М. увидела, это голова с этими ужасными глазами, которые такие огромные, застывшие. Такой ужас. М. Говоря, понизь немножко эмоциональное восприятие, чуть-чуть поднимись поверх. И в этот момент я вижу, Мгм. считывается в Так. ее будущем теле пророс хвост. Считывается ведьмовское начало. То есть это и есть начало этого магического мышления. Считывается буквально искание причин вовне.
Потому что настолько боль глубокая, Мгм. что психика не способна это все пережить снова, и поэтому отзеркаливает это, боль эту во внешнее пространство. Э, И в этот момент я вижу, как Что ты вот видишь? эти уколы, которые вот так проникали, как трубочки такие, как конусы в ее тело, они начали вот выходить и делаются плоские. Э, Посмотри на одну иголку, что это происходит, что это за процесс проникновения. Учитывается, что э, нашли начало, глубину ее пожизненного стресса, отказа от себя. Я вижу, достает она этот контракт, по которому она согласилась побыть короткое время, мне идет 3 года. А, Так. в энергоинформационном пространстве это выглядит как петля такая, как пространство в виде петли. И вот черная пуповина от этой прозрачной петли, где ее душа там томится до следующего воплощения, в секторе магии находится такой черный, считывается прутик. И он как будто бы вот так вот волны делает и управляет этой душой, которая там застыла. Она буквально застыла. А этот прутик, ну, он прутик, потому что такой, давай я стабилизируюсь. Мгм. Да, Виктория, почисти пространство, отсоединись от чужеродных энергий вот этих. А кто такой Федор? Неизвестно. Сейчас я посмотрю. Мгм. Считывается предок рода. Мгм. Идет информация, что э, затомил свою мать. Затомил. Мгм. Сейчас я спрашиваю, кто он такой. Да, он И я такой. вижу человека, а, такой брутальный, и он как будто бы между зубов что-то выколупывает. И это то, что он выколупывает, вот как будто бы какая-то еда застряла. Это Мгм. считывается, что он затомил свою мать. Что это обозначает? Затомил. Я вижу, что он старенькую женщину бьет, бабушку, вот так кулаками бьет. Родовая программа насилия. И я вижу, что это проявилось и в ее матери, и поэтому она во время аборта отказалась от уже тогда, во время аборта, она М. отказалась от счастья в следующем воплощении. Вот, нашли Мгм. контракт. Отказалась от себя, отказ от себя, от счастья, идти своим путем, и вместо этого приняла путь вот этого эгрегора родового насилия. И я вижу, как в этом же прутике, скажем так, эти же иголки, которые она чувствовала, как ее М. кололи. То есть это так работает, срабатывает внутренний целитель, который демонстрирует эту внутреннюю боль через психосоматику. Мгм. Вот. Сейчас я хочу вернуться в тот момент, когда вот опять эта таблетка звучит. Это то решение, когда Мгм. мама решила отказаться от Да, что нее. в этот момент происходило с Маргаритой? Видит ли она этот момент? Она видит и показывает вот так отпечаток на душе, вот так на сердечном центре. Она вот так руку положила и вот так вот показывает вот этот черный. Помнишь, я говорила, как отпечаталась, и она сползла. Мгм. И в этом отпечатке считывается вот это
оно считывается раболепие. М, а, Так. Этот отпечаток, он уже был или Считывается это? раболепие перед гностицизмом. И тут же вот эти карты, шум такой, балаган, вот этот хаос Мгм. антимира. То есть это отрицание божественной сущности, божественного начала. То есть отрезание, это, как мать эту живую душу отрезала, точно так же Маргарита как бы отрезала. Я говорила, как это считывается, Мгм. как продублировалась эта программа, потому что она как единым целым была с матерью. В Маргарите отложилась, и она, и вот буквально звучат эти слова, как Маргарита спешила сказать, я не умею погружаться, да, то есть не умею соединиться со своей божественной частью, но это неправда, потому что это только решение, но никто не может отрезать ам, себя от божественной части. Я вижу это, эту связь. Мгм. То есть само решение, сам этот контракт не отрезает человека от его божественной сущности. Так. И она говорит, что она пришла потопиться заново, чтобы отдать Федору его начало. Так оно. Это что? Это женщина, это. То есть это или Маргарита в каком-то из прошлых воплощений, или так срабатывает родовая программа. Сейчас я считаю Считай, ДНК. Виктория. Считай, Виктория. Женщину зовут Мгм. Ефросиния. Это не Маргарита. Мгм. Это программа рода. Вот вся информация считалась в один момент предстала. Из-за того, Мгм. что из всего рода только Маргарита, буквально она как будто бы вот так лишнюю черную одежду посбрасывала, вот то, что она работает над собой, она стала как, буквально идет как светоч, да, то есть она вышла вверх, и таким образом она стала как доминантой, доминантной силой в ее роду, Мгм. и ее решение, то есть она вышла, это очень интересно, такое еще ни разу не видела. Ее энергия вот так выходит с этого темного пространства, как игла такая, то есть повторяется та же форма конуса, только она светлая, противоположная. Выходит вверх, а вверху вот это солнце, это сияющее, считывается доминантная сила рода, проводник рода, инструктор рода. И я вижу, как она это очищается, вот эти крылья сияющие сзади освобождаются, и вот это считывается отвержение гностицизма, то есть это безбожного мира, где якобы все устроено само по себе. Оно вот так отваливается и передается по живым линиям рода. Буквально я это Мгм. вижу как по таким нейронным связям рода, то есть по генетической памяти рода, потому что род– это вот это пространство энергоинформационное, которое сохраняет информацию о всех воплощениях каждого человека и о всех программах. И сейчас на Маргарите это вот оно сошлось. Вот ты знаешь, как в этой сказке назвался «Груздем полезай в борщ». То есть Маргарита таким образом как бы взяла всю боль рода на себя, и свою собственную, и через проживание своей собственной боли, расторжение этих контрактов, она Мгм. как бы и сама освобождается, и освобождает весь род. Так, то в контракте. Сейчас это Ефросиния, которая Мгм. там внизу. Опять вот это слово таять. Я не помню, какое это раньше было шло.
что этот прутик говорил. Но оно как-то... Затомил. Вот да, я помню, что что-то оно один Мгм. корень. И она говорит, что она не будет больше таять перед угрозой ее сына. И я вижу, как она встает, и она в уголке была такая зажатая, а он ее убил. А теперь она вот встает и достает, а рядом печь такая большая. Это символ вот этой завязанной магии, конструкция этого контракта, Мгм. когда насильник подвергает насилию, и она достает как бы хлеб из печи и отдает этому прутику. И он Это обозначает. закричал так, Мгм. то есть отдает эту магию Мгм. обратно туда, откуда она пришла. И он закричал, вот этот прутик, это как бы не человек, а этот стержень родового проклятия. Оно так и считывается. Стержень, прутик, да? Мгм. Родовое, стержень родового проклятия. Поднял руку на мать. Сейчас я считаю, по какой это линии. По отцовской или по материнской? Читаю. Это Мгм. по бабушкиной линии пошло, по материнской линии. И Так. это способствовало выбору. У нее есть сестры, и они выбрали, то есть сестры, братья, и они тоже выбрали неподходящих партнеров, потому что вот этот родовое проклятие работало. Понятно. Так, а вот этот стержень родового проклятия, как он соотносится с тем эгрегором, который это предательство? Что это такое? Я вижу, что он буквально считывается сросся, и от этого прутика, вот как бы из сердечного центра, идет черная подключка вниз в сектор интерферентов к такому шару черному, который выглядит как обугленная планета. Так, Считывается деформация пространства, сознания человеческих душ. И так, оно что выглядит, это? как будто бы планета э, горит внутри, а сверху такие черные плиты, которые как бы видно расщелины между этими плитами, и там огонь бурлит. Это ад, оно Мгм. просчиталось, ад. Мгм. Ам, И Так, очень мгм. интересно, что Да, я подумала, почему-то ад, что это за слово такое. А в английском add, пишется как added, добавить, добавить. добавить, да. Мгм. И я вижу, что там такая главная программа, как будто бы стоит вот этот прутик, считывается это как цифровой накопитель, то есть это информационное пространство, цифровой накопитель, и он стоит как будто бы с блокнотом и как бы, ну, как тюремщики вот этих новых Мгм. поступающих записывает. Вот он точно так же записывает туда. Считываются уходящие в ад души. Так, и что это за пространство такое? Считывается, что там есть как бы корень зла. Первое человеческое решение пойти против себя, против собственной природы. М. Накопление агрессии. Вот оно пошло. И я вижу, что вот эта библейская история, она как раз и описывает вот этот метафорический процесс отвержения себя. Мгм. Потому что я там же вижу, это как такой, ну, как стереотип считывается, как архетип. Да, то есть это Мгм. как информационный план в общем человеческом сознании. И оно
связано с личным сознанием каждого отдельного человека, когда он опускается, вот когда вот это идет агрессия со стороны матери, в данном случае Мгм. аборт, он спровоцировал падение души э, Маргариты в эту пропасть, оно и считывается зияющая пропасть, где накапливались вот эти все родовые негативные программы. Они там сохранялись, потому что оно по принципу вибраций, скажем так, 10 к 10, 5 к 5 и так дальше. То есть Мгм. каждая эмоция– это целый пласт информации, которая хранит в себе всю историю не только личного переживания, но и переживания целого рода. А целый род связан с другими родами. Оно выглядит как вот эти такие обугленные планеты, как будто бы горящие изнутри, которые такими вот прутьями связаны с другими родами, с другими родовыми системами, и идет передача информации негативной, то есть вот эти программы как бы договариваются между собой, а, и Тамара одна из таких же, то есть вот эти все предатели, которые попадались в пространстве Маргариты, они все притянулись Мгм. на это предательство, которое не проработано внутри Маргариты, да, и эта Да. внутренняя магия, а магия– это манипуляция, насилие, вот эта внутренняя магия, она как раз и притягивала этих всех, и вот и Галина, вот я вижу, эти все она и притягивала из внешнего пространства, это как зеркало, Мгм. психосоматика, да, чтобы достучаться до ее сознания, чтобы растворить этот контракт, который подошел уже и готов раствориться. А он готов, Мгм. потому что Маргарита неустанно шла к этому. И у меня Мгм. даже возникали такие вопросы. Зачем ей столько часто заказывать сеансы, да? Мгм. Вот оно к чему. Потому что Так. внутренний Да. этот призыв. Мгм. А что по контракту Маргарита приняла? Что это за энергии, которые Я вижу, резонируют? она Мгм. принимает по этому контракту считывается всю родовую систему. И вот этот символ этого прутика сейчас выглядит как такая, оно считывается по-украински, слышу, потвора, то есть такой монстр, весь колючий, обугленный, и он так наступает, идет бум-бум, внутри горит. Мгм. А, Считывается То есть, запрещенная магия. И я вижу, что очень много контрактов. Я слышу контракты между собой идет. Сейчас я посмотрю, как это. И такое как это? движение, как будто бы перетасовка чего-то. Сейчас я посмотрю. Контракты между собой. И как будто бы миска такая, так шух-шух, шух-шух. Между разными частями сознания, между разными уровнями сознания. Даже не частями, а уровнями. Потому что самый магический уровень– это сознание, я вижу. Это вот Мгм. левое полушарие, это сознание, это самая магическая часть, которая буквально считывается как обугленная. Обугленная, я слышу, протестом, и идет вот это ам, противостояние божественной души, которая томится вот в этих родовых и личных программах. Виктория, а как это выглядит, вот эта разрозненность между уровнями сознаниями? Что это? Я вижу, что это связано с травмой. Вот во время аборта, опять же, я вижу, это голова, да, то Мгм. есть это центр сознания человека, и она как застыла в ужасе. И этот ужас смерти, потому что душа знает все наперед,
Мгм. Она моментально считывает все варианты развития, да, и всегда выбирает жизнь, даже если это плохо. Она выбирает тот вариант, который в конце концов приведет к жизни ее души. То есть, с одной стороны, идет как бы жертвование духовной частью, духовных частей, духовной частью ради выживания, а с другой стороны, то есть ради выживания, то Но все есть, равно ради выживания идет. но Каким подожди, бы... подожди, ради Да. выживания тела, с одной стороны, я вижу, М, идет, а с другой да. стороны идет более большая миссия, то есть это ради выживания души. То есть пожертвовать, то есть вот эта магическая Частичкой. Мгм. часть, логическая магическая часть, которая склонна обмануть ради выживания тела, а с другой стороны божественная часть, которая может пожертвовать своими воплощениями ради выживания духа. Так и идет, духа. Мгм. И оно идет духа центра Вселенной. И потому что божественная часть человека– это неотъемлемая часть божественного центра. То есть это как бы часть Всевышнего, его, Мгм. ну, как капелька росы считывается. Это центр, это искра жизни. Она неотъемлема, да, и когда душа выбирает выживание ради спасения своей этой искры жизни, то на самом деле это оно связано с выживанием, скажем так, ну, то, что ну, как называется Элохим, да, то есть мы все, то есть это каждый творец индивидуальный, с индивидуальной с индивидуальным опытом Мгм. Да. собираются как бы в единый центр сознания Вселенной. Но там есть как бы управляющий центр, там еще дальше оно идет. То есть это как верхние шары, верхние пласты Мгм. духовной сущности. Так происходит творение жизни. Так, хорошо, Виктория, вернись и посмотри вот это перетасовывание, внутренние вот эти контракты между этими программами, Да, вот эта мешанина, это сама, м, это как, считывается жизненные ситуации. И с одной стороны, я вижу, как эта замороженная часть сознания, она буквально как будто бы с одной стороны этой емкости, этой миски, да, и она м, как бы смотрит, а этот перетасовывает, то есть это центр и начало всех психических процессов. То есть вот этот контракт, этот страх, аборт, он является корнем всех психических процессов у Маргариты в ее жизни. А, И это еще раз доказывает, что все, что происходит в нашей жизни, это не проекция чьих-то влияний извне, а это внутреннее стремление к расторжению контракта, внутреннее стремление к освобождению духа. Оно так и идет, духа. так, какова может быть помощь, чтобы благополучно прийти к этой цели освобождения души, освобождения Отменить, от... да, Мгм, оно, да. я сразу вижу а, твой вопрос, и Мгм, я вижу это отказ от принятия материнских программ. Буквально это выглядит, как этот ребеночек как будто бы подлетел в сектор предательства, принесения в жертву, и как будто бы попробовал этой, как кашки, да, считывается, мгм. материнской, да, то есть ее программ и выплюнул.
И вот она сидит в секторе предательства, и вот эти паутины, о, вот эти символ предательства, это этот клубок, который проявился в начале, она с себя это снимает. Я передаю Маргарите, что она выжила, что она прошла этот жизненный путь, и в этот момент она может отказаться принимать родительские программы предательства. Она не обязана носить на себе программы рода. Пусть она освободит себя и передаст родителям, маме, папе. Да, по этим каналам родовым всю эту информацию освобождения, чтобы они И тоже пусть она им отдаст их зло, мгм, все их насилие и магию. и И магию, пусть отдают это туда, откуда оно пришло. И пусть она забирает в этот момент с ее этих божественную родовых частицу, каналов. Да. ее И энергию. Мгм. я вижу, как в этот момент эта нога, которая по отцовской линии стояла, на ней и была как бы перерезана пуповина. Э, Это ужасная ситуация. У меня аж сердце разболелось. Вот так вот уходит в сектор магии, и эта таблетка черная, и этот стакан с водой падает на землю, разбивается, и таблетка уходит в сектор интерферентов. А доктор, А, который держал за мгм, ножку, ну, это метафора, я вижу, а, как будто бы, я думаю, что это он делает? А он роды принимает. То есть изменилась ситуация, и этот аборт мгм, исчез и заменился рождением. И такое пошло, как эхо: нет смерти, нет смерти, нет смерти. Я передаю мгм, Маргарите, чтобы она достала. Есть жизнь, есть жизнь, есть жизнь. Пусть она провозгласит. Пусть она и она снимает эту маску, этот отпечаток, и из души выходит, из сердечного центра выходит вот это как конус такой, выдавливает это все. Я передаю Маргарите, чтобы она очистила все ее жизненное пространство от энергий предательства, от воровства энергий другими людьми. И я вижу, как зеркала, оно считалось так, зеркала, ее пространство вот так вот растет, а вокруг ее пространства такие зеркала стоят. Вот почему говорят, что внешнее– это зеркало внутреннего. А это зеркала, они падают, разбиваются и уходят. И я вижу, как эта планета образная, да, этот ад да. уменьшается, а она свою энергию забирает. То есть я сейчас вижу, что это все происходит внутри ее пространства. И появился в секторе интерферента возле правой ноги такой замок, Мгм, как амбарный замок, и она достает ключ. мгм, Я слышу, там идет такая информация. Никогда в жизни больше не идти по пути, говорит, доминанты вот этого черного стержня. То есть она отказалась, это вот расторжение контракта. мгм, Я передаю, чтобы она сейчас в этот момент провозгласила свое личное право жить своей собственной жизнью, выполнять свою собственную миссию. И я вижу, как это лицо, золотая тень, скажем так, да, как будто бы мгм, вошла в нее и изнутри наполнила все ее пространство. И Маргарита сейчас вот это как будто сияет изнутри. мгм. Да, хорошо. Пусть она очистит ее пространство от всех подключек со всеми эгрегорами этими. Да.
отдаст всю эту чужеродную энергию и карму за все воздействия, за все искажения, пусть выталкивает из ее пространства все эти коллизии, всех этих вирусов, вот эти бактерии, эти, в общем, все Паразитические энергии, чужеродное, да. да. Но вот в области печени какая-то есть, считывается, Как оно считывается, Виктория? Что это за энергия? почему считывается как трихо, Трихомонеллез. Мгм. ну, в печени он, по-моему, не живет, но я вижу цепочки ДНК, которые вот в печени, и там такая как будто бы пластина, и тянется в сектор магии, Так. и оно так не очень явно, но сейчас выходит на уровень ее энергетической сферы, и там такое отражение идет. Сейчас я посмотрю. Вижу Тамару и такие карты. Считывается выбор жизненного пути, отказ от своего собственного пути, от пути развития, а, от возможности быть собой. И я вижу, что эти гадания, вот эта Тамара, Мгм. она все еще находится в пространстве Маргариты. Так. И я Приказывает. вижу в этой М, цепочке, которая вот так как бы начинается звучать, как считывается как трихо, а потом как-то оно... я знаю, есть такая бактерия трихомонада. Ну да, что-то такое. Вот, когда я это сказала, трихомонада, оно считывается роддом. Вот, и я вижу, что эта бактерия трихомонада, она является роддомом для других бактерий. То есть другие бактерии живут в ней, и она как такая большая штука, которая переносит другие бактерии и делает их невидимыми. Они прячутся в этой трихомонаде. Вот, и это слово М, "монада", она тоже означает это, то есть, как бы спрятать, сделать, неуязвимым, то есть, вот эту Однотонным. резистентность, да, к антибиотику, скажем так, Мгм. уничтожить. И я вижу, что вот эти гадания, это считывается как плотские утехи, и оно связано с левым полушарием, то есть это связано с программой выживания тела, когда человек отрезан от божественного источника, от интуиции и выбирает только логикой, которая запутана в этих родовых программах. Мгм. То есть это выбор фальшивого пути. Ну, Сейчас я хочу спросить Маргариту, сейчас я зайду в тот да. момент, когда она вот гадала, что она решила тогда. Мгм. И я увидела. Она посмотрела вот так через правое плечо. Знаешь, как это символ, говорят, через левое плечо там поплевать. То есть Мгм. это символизирует пойти по магическому пути. А она посмотрела через правое. Это символизирует посмотреть в глаза внутренней правды. И она посмотрела и увидела там эту свою боль и отвернулась. Ам, И говорит, лучше она выберет что-то чужое, чужое направление. И я вижу, как в руках у этой Тамары такой компас, который направлен именно в сектор магии. Вот это решение пойти чужим путем, остаться,
Она говорит остаться без возмездия. И сейчас я спрошу, какого возмездия М. она Что боится. это обозначает, да. Она говорит, материнского гнева за то, что она выжила. Ого. М. М. То есть она согласилась умереть, она могла выбрать тогда остаться живой. Я передаю Маргарите, что она может поменять это решение. Она не обязана носить программы ее матери. Пусть она скажет своей матери. И я вижу, как она встает, и перед ней такие ножи, как вот эти иглы. Ножи такие, М. ножи. Это символ этих материнских программ, когда она... И вот эта таблетка. А Маргарита тупнула правой ногой и говорит, я выживу, я буду жить. И я вижу, как у нее растет живот, она беременная, то есть она отменила смерть. И вот это все рассыпалось, а Маргарита М. выросла и встала такая огромная, а эта Тамара такая маленькая, вот уменьшилась в секторе магии. И Маргарита вот так своим пальцем вот тыкнула на эти карты, которые и от этого пальца такая вектор в сектор магии черный пошел. Это выбор чужого магического пути. И как закричит эта программа в сердце черное «Нет!» и Мгм. уходит. А Маргарита берет из печени вот эту ам, пластину и с этой мембрана, Бактерии. ну, Мгм. это символическая, да, она ее вырывает буквально с корнем, и этот корень, вот, считывается абортированный ребенок и выбрасывает в портал, и выходит как будто бы на поверхность с таким ребенком на руках, выходит на поверхность с Мгм. ребенком на руках, а ребеночек был маленький, а потом растет, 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 и вот это идет сразу ассоциация. Вот оно что! А, Это Микеланджело нарисовал эту Мадонну с младенцем, а вокруг такие головушки. Вот оно что он нарисовал. Он вот это и нарисовал, этих абортированных детей, и вот эту материнскую любовь самой к себе и мою эмпатию, которая разрушает вот эту магию. Да, наша с М. тобой эмпатия и эмпатия Маргариты к себе в первую очередь разрушает эту магию насилия. И вот это Микеланджело, вот это как раз и создал в своей картине. Да, чудно. Вот. И поднимается Маргарита, и этот ребенок как бы сливается с ней из такого золотого цвета. И считывается, звучит буквально как связь сама с собой. И я вижу, как эти разрозненные части как бы соединились и вошли как бы в эту черную магическую часть мышления, и она отвалилась. Я передаю Маргарите, чтобы Маргарита очистила ее разум, ее тело, ее все эфирные тела и Мгм. физическое тело от низковибрационных энергий. Пусть она заберет всю ее светлые энергии, чистые, высоковибрационные с каждой части своего предыдущего решения, в каком бы ни было воплощении, или в прошлом в этой жизни, или в других межпространственных пространствах. Пусть она заберет каждое свое, сделает ревизию каждого решения и заберет свой свет, свою часть божественной души, искру жизни и воссоединит их вместе в своем ДНК и, Целостность. да, и восстановит целостность, эту гармонию, эту золотую середину. Я Баланс. подумала, как Мгм.
Между чем золотая середина? Пришел ответ. Между собой и собой. То есть золотая середина – это баланс между, вот это спокойствие и внимание, я слышу, внимание посмотреть на себя как бы со стороны, ам, принять себя такой, какая я есть. Отстраненность. Ой, Экспертное мы мышление, да. То да. есть, как Мгм. бы, ну, когда смотришь со стороны, это как будто бы и не я, скажем так, да? М. Да. Так, хорошо, Виктория. А вот этот отцовская часть, там он сапогом раздавливал. Ну, Как это? это метафора. Метафора, да. Ну, она ушла, я же говорила. Ушла. Мгм, Сейчас давай точно. просто по аспектам пройдемся, как они изменились. Так, с вот Проверим. этой Тамарой. Расторгла ли контракт Маргарита? Посмотри, занятие этими картами. Ушло ли из ее пространства это? Это решение, это не занятие М, картами, а это было решение уйти от Пойти. себя, пойти тем путем, который предложит эта Тамара. Мгм. А по сути, которые предлагали эти темные, то есть темная часть себя самой. То есть нужно понимать, что в человеке все есть, и тьма, и свет, и вот эта золотая середина, то есть этот божественный центр, который, ну, мы даже не представляем, какая там мощь и сила внутри. И это все соединяется вместе в нас. И только вопрос в том, ну, кто доминирует, или душа, или вот это, или эти программы. Мгм. И в этот момент я передаю Маргарите, что она может восстановить этот баланс между ее частями, и пусть в приоритете она выбирает ее жизненный путь, истинный альфа-путь, ее гармонию, ее баланс, ее золотую середину, ее божественное я. Пусть она сейчас, здесь и сейчас выберет любовь к себе, любовь к жизни, гармонию, процветание. Мгм. Она делает. Но я вижу, что ее состояние энергетическое уже изменилось. Мгм. Хорошо. Вот, Так, хорошо, давай дальше, Виктория. М. да. Почистим пространство от этих проработанных ситуаций, Там еще отсоединяемся. какая-то женщина проявилась, Дунья. Что за имя такое? Дунья. Я передаю Маргарите, что Маргарита – это Маргарита. Она – это она. А Дуня или все другие люди, даже ее мама, даже ее отец, даже бабушка Мгм. и бабушка, и дедушка, они сами по себе, и она не обязана носить их программы. Пусть отдает этой Дуне и этим всем их, а свое пусть забирает. Так. Мгм. Оторвалась эта Дуня, ушла вниз. Я передаю Маргарите, чтобы она восстановила целостность ее энергосферы, выстроила свои физические границы и на уровне сознания, подсознания и духовных решений. Не та ли это Дуня из автобуса, которая ударила по дипломату? Я Так, ну не знаю ладно, сейчас, давай ну с давай этим. посмотрим, Да, давай. Так, хорошо. что это Значит, была за ситуация, найди эту ситуацию в автобусе, когда Маргарита стукнула по дипломату с ее документами. кто кому стукнул, Да. кто кого стукнул. Мгм. Найди эту ситуацию, Виктория. Посмотри, что произошло Я в не тот вижу эту момент. ситуацию. Ты сказала, что Маргарита Мгм. кого-то стукнула. Да, какая-то женщина стукнула по дипломату, принадлежащей Маргарите. Документы Вот рассыпались. почему, потому что сразу пошел как бы сбой, Мгм. что что-то не Не- то. Неправильно. Ага.
Найди эту ситуацию, Виктория. Что произошло с Маргаритой в тот Я момент? вижу, я не вижу эту ситуацию, я просто вижу, что на уровне вот сектора магии, но выше Мгм. вот так вот, где программы, и пошел треугольник в сектор интерферентов, а, оно считалось связь с родственной душой. А, Так, Странно. И вижу такие очень черные магические энергии, а в секторе интерферента ее кто родственная находится? душа. Так, почему он находится в секторе интерферентов? Он сидит, его душа находится а, Мгм. в том же блоке сознания, и он так на корточках сидит, а у него, ну, как будто бы голый мужчина сидит, ну, такой Мгм. сияющий душа. А, а у него возле, вот он сидит на корточках, он тоже замерз там, Мгм. такая книжка, и он ее читает, и он соединился. Он соединился с этой Дуньей, потому что он говорит, что информация идет, что иначе они никогда не встретятся, если Маргарита не закажет этот сеанс Мгм. и не озвучит этот автобус, я Аспект. слышу, аспект, что время, он показывает на левой руке такие черные часы, и он говорит, время поджимает. И я вижу, М. как он встает, одевает костюм, галстук поправляет, смотрит в зеркало и говорит, время пришло. Дунья, говорит, «а, помогла нам встретиться. Мгм. Так это та женщина, это Дуня из автобуса? Это Дунья, она, то есть, сейчас я посмотрю, что он сделал, как он повлиял. Да, посмотри, Виктория, что это за схема Он такая. буквально обратил внимание М. на вот так, как будто бы голову, вот эту замерзшую голову Маргариты, повернул и обратил внимание, чтобы она обратила внимание, и я вижу, как у Маргариты такое возмущение началось. Она начала как будто бы кричать, возмущаться, буквально считывается, слила свою агрессию. И что случилось? И это энергия, агрессия, М. которая была Именно. завязана на этом контракте материнского предательства, которая включала в себя отказ от замужества, от родственной души, по программам, по контракту, потому что она должна была выйти за идеального мужчину, который идеально ей подходит, чтобы они вместе развивались. Но я так вижу, что они Мгм. должны встретиться в этом воплощении. Так, что с этой ситуацией с автобусом? Нужно ли что-то изменить? Поблагодарить. Я вижу вот так М. вот жест поблагодарить Ага. Вселенную, свою душу, ее родственную душу за помощь в осознании себя искренней. То есть Маргарита прятала до этого времени свою искренность. А искренность– это проявление, я слышу, дружелюбия к себе и к миру. Мгм. Так. То есть не все, что происходит в жизни, а, это что-то плохое. Это урок. М. Опыт бесценен, да? Ну вот, я вот так вот это Мгм. все считалось, да.
И вот он готов, Хорошо. он уже готов, он уже, ну, буквально по-английски звучит prepare. Она, вот Маргарита сейчас Мгм. а, считывается, разоблачила себя, свою личную травму, то есть буквально она как бы разделась, стала голой, ей Мгм. стало все равно. Это сдача эго сегодня произошла. А вот ее родственная душа уже готова была. Он уже голенький сидит, то есть он готов на себя посмотреть и принять себя таким, какой он есть. То есть, ну, нормально это сказать, да, я такая, какая я есть. Я могу быть хорошая, могу быть плохая, злая, добрая, ну и так дальше. То есть я могу делать Мгм. хорошие вещи, могу плохие, какие хочу, это мой выбор, да. То есть не подстраиваться под чужое мнение, а принять, что да, во мне есть программы родовые, такие, сякие, мои личные программы, мои личные ошибки, мой личный опыт, все такое, такое. То есть как бы со стороны посмотреть, и это сегодня в сеансе, это, ну, вообще все как в кино, как на ладони все видно. Да. И он Так, говорит, я ладно. пришел за тобой, и опять я вижу две руки. То есть он приближается. Мгм. Добро. Хорошо. Да, Пусть будет все наилучшим образом. да. Мгм. Хорошо, Виктория. От этой ситуации отсоединись. Мгм. Хорошо. Сейчас посмотри, есть ли какие-то воздействия на Маргариту от тех процессий похорон, которые пересекали ее путь. Но я слышу, как ее душа говорит, я вспомнила это не случайно. И я вижу, что идет от этих процессий а, такие вот, как будто бы полосы, 3 штуки. Вот так, М. вот где-то сюда, вот в этом пространстве, и там такой вот считывается переключатель, Так, что произошло с Маргаритой? считывается фантастический переключатель. Что это такое? Ну, я вижу, что там такой тумблер, который так тын-дын, и он сработал именно вот сейчас в этих аспектах, потому что Мгм. считывается, что она осознала, вот буквально идет от нее, от ее души, подсознание ее ответ, ам, говорит, что я осознала себя мертвой. То есть она готова, вот эти все предыдущие сеансы, это как бы одежки, которые как капусточка, которые раскрывали ее главную травму. Вот это Мгм. материнское предательство. И вот эти аспекты, да, то есть она вспомнила об этом не потому, что это как-то на нее влияет, а потому что она на это, ну, как бы внимание акцентировала, а она акцентировала на этом внимание, потому что в ней этот блок был. То, что нас внутри не волнует, то и во внешнем пространстве не волнует нас. То есть Да, мы это хорошая обращаем подсказка. внимание, да, обращаем внимание на то, нас что-то беспокоит во внешнем, тогда, когда что-то беспокоит внутри. А когда этого нет, то человек, ну, как бы смотрит на все как бы Следят. со стороны. М. Гармонично. Да, и вот она стукнула, ну, не стукнула, э, эта Дунья стукнула не просто так, а это как бы с одной стороны стучались программы агрессии, а с другой стороны не нужно понимать, что магия это всегда плохо. Магия притягивается на внутреннюю магию, и это хорошо, потому что внутри, кроме насилия, есть еще потенциал. В этой же внутренней магии есть потенциал к возрождению, потому что Мгм. там ее личная энергия, ее личное решение, которое стремится высвободиться, выйти наверх. Хорошо, так. Ну
я передаю Маргарите, Мгм. что это никак не влияет на нее. Ну, пока я тут уже только начала говорить, и она уже это все сматывает, эти вот тяжи, и Мгм. захлопнула свое пространство. То есть это на нее не влияет в данный момент. Отлично. Хорошо, посмотри, Виктория, очистилась ли Маргарита от этих всех иголок по ее телу, от последствий. Я вижу, что в ее, то есть причину мы убрали, но в Мгм. голове, в левом полушарии у нее считывается магическое мышление, и это выглядит, как будто бы вот эти иголки так внутрь направлены. Я передаю Маргарите, что у нее нет причин сейчас ам, воспринимать мир Принимать, ага. враждебным. У нее Ага. врагов нет. Пусть все зло всех ее врагов отправит к ним. Это ее Мгм. пространство, никто не имеет права даже возражать ее воле по конам Вселенной. И я вижу, как в этот момент она буквально со скрипом так, такие звуки, как будто бы отрывает вот эту штуку, и она так шух, ну, оторвалась Мгм. тяжело, а потом просто шух и ушла, и она входит в пространство, я слышу, кона прогрессии. О, а это что? Мгм. Мгм. О, Привет. кон прогрессии? Интересно. О, это как кино, как кинозал такой большой. Считывается пространство формирования будущего. И там каждый себе выбирает свое будущее, Мгм. как Как это с заказывает. прогрессией? Что? Что в этом прогрессивного? Это вперед, это взгляд Мгм. вперед, Понятно. выстраивание будущих событий по собственному плану. И в этот момент я вижу, как у Маргариты уже этой черной штуки нету, которая закрывала сердечный центр. А наоборот, здесь светится, и вижу это ее лицо с развивающимися волосами. Это спрятанный ее потенциал. И идет вот точно такой золотой стержень. Он звучит как стержень. Как красиво, смотри. Этот Мгм. стержень ушел, черный, и золотой ее истинный возродился. И он связан с этой прогрессией. Это возможность выстраивать будущее по собственному желанию. И, Да. ну, Мгм. Да, и прикольно. что? И Мгм. вижу, как она там, как ангел, взлетела. Мгм. Почему-то это звучит как академическая сцена. Почему академическая? Это обозначает. Как интересно! Академическая — это значит, а, я вижу, как левое и правое полушарие, они взаимодействуют друг с другом, они сияют, объединение разума считывается, и это так считывается настройки Всевышнего. То есть академические знания, например, это то, что опыт поколений, это то, как работает, да? Мгм. Как все работает. Вот это академический процессор, и это считывается естественное сознание божественного Да. человека. И я вижу, как вот эта голова у Маргариты такая золотая, вот это все золотое сияние. Вот почему говорят золотое сечение, я теперь только поняла. Вот. Мгм. И оно ее буквально тянет вверх, поднимает вверх. И когда она поднимается, все ее тело так сияет. А вот этот внутренний стержень, вот этого, который был, этот Мгм. прутик, он
уже не может в ней удержаться и выходит. И я передаю Маргарите, чтобы она сейчас зашла в тот момент, когда этот прутик, этот стержень магического мышления, связи с негативным планом, пусть полностью уйдет, пусть она войдет в тот момент, когда она полностью очистит свое сознание, свое клеточное сознание, свое эфирное сознание, ее душу и ее телесное сознание от всех негативных энергий, пусть наполнится жизнью, гармонией, процветанием и собственным альфа-путем, исполнением ее собственной жизненной линии. Достигнет этой полной гармонии, полной целостности. Да, и когда она захочет вернуться в это состояние, она может в любой момент вспомнить этот момент и наполнить каждую клеточку ее тела и сознания этой энергией божественного начала, ее божественного начала, ее сияющей душой, ее искрой жизни. Мгм. Так, хорошо. Так, следующий аспект, Виктория. Мгм. Головные боли. Так что э, отсоединиться за- сразу? Да, да, Виктория, от этой ситуации отсоединись. Мгм. Да, Посмотри, есть какие-то еще причины головных болей. А, у нее уже м, нет. мгм. Отлично. Так. а, Галина говорит, ой, до это еще дойдем. Мгм. Маргарита говорит, что у нее было как внутреннее видение, где она там видела какие-то числа, какая-то Мизулина, Ганна была, э, как бы считывала она, что это с ней произошло. Найди этот момент, когда она вошла в это состояние. Я вижу. Я Мгм. вижу в секторе магии, показывает цифры, там один, 2, 3, звучит Мизулина и такой как-то как гипноз, а Мгм. Ганна как черная энергия, которая из сектора интерферентов. То есть это не конкретный человек, это работа программы, и эта программа говорит, я не дам тебе войти в следующее воплощение с такой злостью. Так, а кто Ты это в уйдешь секторе магии? мертвой. То есть Мгм. это так работает внутренний вампир, скажем так. Ага. Это программы, которые защищают эти контракты. Это М. выстроенная система, так и звучит, психосоматики. Так, и как Маргарита на это откликнулась, как это на нее подействовало? Вот это Но я видение. вижу, Мгм. что на подсознательном уровне она буквально плюнула на это все. Мгм. То есть у нее уверенность, что она с этим разберется. Она буквально плюнула и как будто бы, знаешь, как это сигаретки в кино кинули и так тык-тык-тык в 60-х годах. Мода такая была, даже танец такой был, и растерли ногой. Мгм. Вот. Да. А, хорошо. Она на Действительно, это как с бы этим отнеслась как бы, ну, типа, я тут главная, я принимаю мгм. решение. Отлично. Хорошо. Так, разобралась ли она с этим? Да, разобралась, Хорошо. Так, Виктория, отсоединись от этой ситуации. да. Хорошо. С Маргаритой произошла ситуация, когда ей приснилось, или было то же самое видение, где она увидела черное пятно и жуков. Посмотри, что это была за ситуация, что произошло. И я вижу из сектора интерферентов, там, где это ее поза, в которой она стояла якобы, но это не она стояла, это ее программы, которые ставили в эту М, позу.
Это от них шло воздействие, и проекция идет, я вижу, в левую сторону, вот где левый бок, и опять же идет такое же, как от Мизулиной, такое же считывается это как пророчество, что они не дадут ей освободиться, не дадут ей дойти до матери, до мамы. Слышу. Мгм. А что обозначают эти жуки? Они как будто бы, ну, так и идет мне, выискивают новые пути воздействия. Мгм. Это как Так. угрозы от этих программ. Мгм. Вот. Так. Что с этой ситуацией Маргарита хочет сделать? С этой Но она всей уже не энергией? только хочет, она уже сделала, то есть она М. заказала сеанс. Мгм. Да. Оно Всё считывается сработало. сеанс помощи. Да, сеанс помощи. Вот, Мгм. потому что у нее еще, ну, не сильно хорошо налажена связь с телом. Но сейчас все причины, корень уже убран, и сейчас она может вернуться с нашей помощью как бы к себе, скажем Мгм. так. Так, хорошо, Виктория. Отсоединись от этой ситуации. Да. Так, посмотрите, есть ли какие-то зацепки у Маргариты с этой медсестрой Галиной, которая там, как Я думает. вижу, как она проявилась. Она как будто бы висит на волоске, типа, ну, как будто бы в секторе магии, но внутри, в пространстве, и уже издыхает, я слышу. И типа там угрожает. Сначала грозно было, черная энергия, а потом начала пищать, и такая, как паутиночка. И она тоже, как Мизулина, и эти угрожала. Я не дам тебе опять воплотиться. То есть я вижу, что этот аборт, который был, Мгм. это смерть ее в аборте. Это как была запрограммировано, чтобы не дать ей освободиться в этом воплощении и стать таким триггером, который бы потянул ее душу в более низкие пространства и как бы не дать освободить душу. То есть это внутренняя магия, которая мешает освобождению души и как бы мешает правильному свободному перевоплощению. Это, ну, так работает вот эта матрица Мгм. перевоплощений, как ее называют, как-то звучит. Аватарники, блин. Ну, вот это колесо сансары. Вот оно. Мгм. Ну Тут да. как-то звучало, а потом вот это колесо сансары. То есть именно вот эти травмы родовые, которые закладываются не на уровне сознания, а на уровне энергии. И их расторгнуть можно только на уровне энергии. С помощью вот такого телепатического или эмпатического сеанса я буквально это вижу, что я как представитель, вот эта эмпатия, я вместо Маргариты пережила вот этот ужас, я ей помогла это пережить, и поэтому оно вот так вот расторгла она этот контракт. Мало того, она открыла дверь к счастливому своему будущему, встрече с родственной душой, которая ее ждет. Ты здесь? Да, Виктория здесь. Так, хорошо, я думаю, на сегодня мы аспекты все проработали. Тогда поднимаемся с Маргаритой максимально вверх. Посмотри сейчас, как Маргарита выглядит. Я вижу, она поднималась вверх, как ангел, и вдруг уткнулась в такую черную пластину. Считывается сознательный блок предубеждения. М, Как этот блок на Сейчас я физике. посмотрю, что это за, Мгм. какое оно, какое она предубеждение имеет. М.
Я вижу, что это связано с руками, запутанность сознания, и как будто бы у нее из пальцев вот эти меридианы энергетические черные, как магические трубочки, вот так вот заплетаются в такую сложную косичку. Сейчас я считаю, поговорю с ней, что это у нее Мгм. за предубеждение. Да. А, это у многих такая проблема есть. Они смотрят на меня, как на какую-то волшебницу. И э, у нее, она делает, сравнивает меня и с собой. Не знаю, зачем это она делает. Это чувство вины. А, вот я вижу у нее внизу живота такой черный блок. Считывается вина перед матерью, что я выжила. Это как у меня вот это было, да, похоже? Мгм. Вот. Так. И что противоположно этому? Осознание своей собственной искры жизни, своей силы. Потому что все эти таланты, которые имеют особенные люди, а они вообще не особенные, просто так сложились обстоятельства в раннем детстве, что Мгм. этот эмпатический дар не был заблокирован у некоторых. И они вот такие, как я, эмпаты, да? Но это можно открыть. И я не согласна с психологами, которые говорят, что эмпатию нельзя развить, потому что я вижу, что этот эмпатический, телепатический дар, он заблокирован. И когда разблокируется вот это в самых глубоких слоях психики на уровне энергии, а потом это трансформировать, постепенно это возвращается, и мало того, в будущем воплощении человек приходит уже с полной ясностью. Вот так мне идет, и я буквально это вижу. То есть это приходит, буквально оно считывается, вот потенциал у Маргариты– это пророк. Мгм. Да, то есть, а кто такой пророк? Пророк– это человек, который открыт, у которого эта эмпатическая способность, да, нет этого блока, и он может заглянуть в прошлое, осознать настоящее и заглянуть в будущее. И выстраивать свое будущее уже на основании этого эмпатического дара. Потому что человек очень часто даже не осознает, как он принимает решения. А он, вот как Маргарита, ну кто ее там тянул за язык, кто ее там говорил, какие аспекты написать. Она сама это написала. Но все эти аспекты были связаны в один блок. И В они одну цель. касались одного и того же корня. Да. И она их каким образом? Да потому что это внутренняя эмпатия, это эмпатическая энергия, это энергия божественного начала. Это вот эта искра жизни и есть, которая заряжает все на расцвет. Это Мгм. проявление настоящей вот этой жизненной любви к себе, к другим, к миру и так дальше. И вот я это все вижу, потому что я вижу как бы в проекции, что у нее запланировано. И сейчас она буквально как открыла свой этот путь. И я передаю, что это не ее энергии, они не соответствуют ее божественному ДНК. И она ничем не отличается, потому что моя божественная душа, я буквально ей вот так вот как будто бы вынула и представила, а она взяла и как бы сравнила. А она такая же. То есть все вот эти искры жизни, они идентичны у всех людей, у кого она есть, конечно. Здорово. Да, я ей говорю, что эти энергии пусть она убирает и освобождает свои божественные потоки, свое творчество, свою силу. И она не обязана перед матерью отчитываться. Она имеет полное право, и пусть примет сейчас решение жить своей жизнью. И пусть матери отдает и отцу все их негативные программы, поблагодарит их за ту искру жизни, которую она получила через них,
А все, что тянет вниз, к смерти, к дисгармонии, пусть отдает им. И пусть они Мгм. передают по своим родовым путям туда, откуда это все пришло. И вдруг я вижу на конце вот эта бабушка, которую сын бил. Эта Ага. программа вот, буквально развалилась, а пальцы у Маргариты, вот так энергия, как вот так, шух, как будто бы вспыхнула, как мечи такие из пальцев, и закрутилась в круг, и она поднимается вверх, и вот эта плита, умственное ограничение, то есть это человек сам себе когда-то поставил ограничитель, да, сейчас это все ушло, и вижу, как вылилась эта черная энергия, то есть вот это чувство вины, потому что она ни в чем не виновата. Все это ушло, я передаю, чтобы она восстановила свои личные границы в эфирном пространстве и на физическом плане. Мгм. И Так. в этот момент я увидела, как эта сотрудница Галина отсоединилась от нее. Она как будто бы такую имела пластиночку, и так как булавочка раз и прикололась к энергосфере Маргариты, а сейчас она отклеилась. Я передаю Маргарите, что она может вернуть этой Галине все ее насилие, магию, и Мгм. запретить в прошлом, в настоящем и в будущем считывать ее энергосферу, вторгаться в ее пространстве. И сразу же пусть это Галина или кто-то либо другой, кто в будущем, в Вторгается. настоящем Мгм. или в прошлом пытается проникнуть через Навредить. работу этих программ, пусть Да, получает карму мгновенно. так и есть. И Маргарита поднимается как ангел в сектор первоисточника, встала и говорит, что выбирает жить по собственному сценарию. И Мгм. я вижу вот там, где выбор воплощения был, она вот расторгается контракт еще на одном уровне, говорит, что отказывается воплощаться в этой жизни, а, с этим блоком смерти. Я передаю Маргарите, ничего не было, пусть сотрет со всех информационных полей все эти энергетические блоки, уберет этот страх с каждой клеточки ее тела, ее эфирного тела, с ее разума, с души. Ничего этого не было. Она свободная божественная душа, и она имеет полное право жить, начать жить буквально с этой точки, с точки жизни, с точки гармонии, с точки воплощенного разума здесь и сейчас. И она Мгм. вот так золотая такая энергия, и как наклонилась ко мне и говорит, я живая. Очень красиво все видно, так красиво считывается. И такие одежды. То была видна только ее голова золотая с волосами, а сейчас я вижу всю фигуру с такими волнистыми одеждами золотыми. И в руках, между рук, как такая волна, как радуга рисуют так. Ну, вот так энергия просто сияющая. Да, Считывается отлично. поворот к себе, но возврат себе себя. Отлично. Она благодарит. Хорошо. То есть сеанс Всё. завершен. Все, что она хотела, все произошло. Я тоже благодарю Маргариту за этот опыт. Да, Тоже спасибо ей. Да, прощаемся с Маргаритой. Всех мгм, благ. Мгм. да, Хорошо, Виктория. Отсоединись от всего, от всех этих ситуаций, от энергии. мгм, Поднимись максимально вверх. Проверь да. твое личное пространство. Все чисто. Хорошо. Наполняйся энергиями любви, жизни, гармонии, света.